Закладений ніс Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант. Виборів в Україні росіяни хочуть, щоб дестабілізувати ситуацію в державі, протягнути свого кандидата. Ну або щоб у самий розпал кампанії знову піти через лінію розмежування, щоб добити нашу країну на піку громадянського роз'єднання. И российские пропагандисты этого даже не приховывают. А зачем эти выборы нужны, если вот так вот подумать? Ладно, мы там для можем этого, вам... для дестабилизации. Да слушайте, но ну вы придумайте кому угодно. Это здесь можно упаривать это дестабилизацию. Это может быть развод. Так, конечно, ты сказал только. Володя, я, я, слушай, я, не я, передергивай, я, я, потому час, час, что я вы понял. это а кому... а кому здесь это надо yeah. что впаривать? Я еще раз зачем? говорю, что еще раз послушайте, выборы, когда многие говорили, что выборы нужны, почему я был против? Надо говорить понять, зачем они нам нужны. Кому нам? Ну я имею в виду, Россия там же той Россия же Америке Потому что не можем ни с кем подписать соглашение. Послушайте, да их нет, он, ли, его не власти. нужно подписывать в этом случае. Оно же будет жить своей жизнью. Ну как это понять нет, до сих пор нельзя. Выбор это потом через какое-то внешнее управление, через какое-то время. Нет, Вам нет. это сейчас а не нужно никому, ни Америке, ни России. С кем подпис... Ну поймите простую вещь. Мы понимаем не простую не вещь. Не подписывать не. с кем? Зачем подписывать сейчас? А Она делать, жизнь идет а своим делать, чередом. Делать что? Ну назначайте вы человека. Вот внешнее управление назначили. Это выгодно Это и для проблема, Украины, между прочим. Проблема, что даже внешнее управление не так просто назначить. Послушайте, Потому а выборы надо провести и... Вообще, э, вообще без проблем. Подождите минуточку. Не без проблем. Этим самым мы отвечаем на два вопроса. Вы хотим эту власть сохранить, если выборы пройти или демонтировать? Это базовый вопрос, который вы хотите себе задать. Вот зачем вам эти выборы нужны? Вот когда мы говорим о том, что выборы и там придут люди, с которыми мы можем договариваться, на мой взгляд, это большая ошибка. Вот что я хочу а, вам я, просто я, довести. Я, простую мысль. А кто говорит, что в результате люди, с а? Которые... а кто сказал, что в результате придут люди, с которыми мы можем договариваться? А тогда зачем их такое... проводить ну, есть два Да, типа... ну это, заблуждение. Нет, это не заблуждение. Есть два типа организации процесса. То есть, он либо. То есть законодательные, когда и процедуры, когда нравились или нет, но государство существует благодаря определенным процедурам, которые жестко прописаны. Это выборы должны проходить, есть конституция. Либо тогда что? Это ДЭО, то есть это благословение, это благословение сверху, это тогда благословение сверху. Если мы говорим, что там нет выборов, тогда мы должны де-факто говорить, что это не государство. То есть мы не признаем его легитимность, мы не вступаем ни в какую систему отношений. То есть это тоже определенный момент очень сложный. То есть тогда на этой территории нет никого, кто способен подписать ничего. Тогда это ядерная война. Говорю, что аргументов для проведения выборов не надо их никаких, сейчас нет. Нам не надо никаких. Это аргументов. не сейчас. Главный аргумент выборов конституции нам. Украины. Послушай, это не категория выгодно. <свист> это не, не как, вот, это простейшие вещи. Либо это есть, тогда это государство. Либо мы говорим, что этого нет конституции, тогда это банда туристическое образование, которое надо выжигать каленым железом. Точка. Ой, а ведь колыца Соловьев и Путин начали так приниматься Конституцией Украины. Тільки забули, мабуть, почитати ще статтю 19 закону про воєнний стан і статтю 83 конституції України, де прямо говориться, що припиняти повноваження органів влади та проводити вибори до скасування воєнного стану заборонено. Вопрос заключается, что мы хотим. Мы хотим сохранить режим, я имею в виду, что это для Украины, я это не для России даже. Не понимаю, для фор... американцев не понимаю, и для европейцев. Либо ш... демонтировать его. Простите, не а в, выборов, режим в, в не случае с сохраняем. выборами это будет Сейчас. поддержка Минушк. этого режима. Минушк, это не выбор, ни не Украине, ни России, выборов, никому. Выборов, а режим сохраняется как как раз? Или нет? А? Вот нет? Вот нет выборов. А а режим сохранить выбор. Режим, конечно, нет. нет выборов, как Мало Отсутствие выборов как раз консервирует этот режим. Нет. А как? Именно поэтому ну, сейчас появился нарастил ну, европейцев, которые Уже пытаются эксидент. это законодательно закрепить, придумывая новые формулировки. <клышко> Уже там генсекретарь ООН, хотя это не кто <клышко> его полномочия, говорит нет, он законный. Макрон говорит нет, он законный. Стамер говорит нет, он законный. Говорят выборы вообще не нужны. То есть отсутствие выборов наоборот цементирует эту власть, Конечно, создает нет. ложную законность. Нам не надо, там наших. Нам президент надо, чтобы сказал, что не иск... это тоже наш народ, Российская Федерация. наш народ, Гражданская война тоже была, там был наш ну народ. Ну правильно, так Нет мы же как-то жесток... работать и видеть на будущее. Нет Должен более жестоких быть. войн, чем между нашим народом. Безусловно. Вообще все, знаешь, от Адама и Евы. Поэтому категория наш народ, она такая очень требующая глубокого анализа. мы с вами Владимир Владимирович. мы говорим сейчас. Владимир, да. Владимир Владимирович, вот этот наш народ, который зашел на Курскую область, террористы, тоже наш народ. Мы Верховный же сейчас на политическом процессе, Владимир террорист. Рудольфович, мы же сейчас это разделяем на самом деле. Мы же разделяем о перспективах мы и раз... вариантах. Перспективы, Перспективы простые. Перспективы. Не должно исходить угрозы для нас. Да вопросов нет. Но Поэтому как мы все... должны действовать? Если мирным способом, то как? Я еще раз если говорю. Да мы то не как? будем больше вкладывать в эту клаку. С 91 -го года все бабки, которые вкладывали, все разворовывались. Каждый клан говорил, что другой плохой, и все воровали. Мы знаем только одно. Сейчас нас волнует только одно. Национальные интересы России. Точка. Что будет на этой территории 404? Будет ли она вообще? По Поэтому причине, пусть они проводят у себя выборы, из этих которых они друг друга переубивают. Да не переубивают Начнется они. Не, друг друга не проведут они выборы. Уже убили главного менеджера Юрия Тимошенко. Уже Фу. началась стрельба. Уже началась пальба. Как только они объявят выборы, у тебя начнется бешеный раскол внутри, у тебя начнутся банды, воюющие друг с другом, у тебя олигархи выйдут из тени, с которыми сейчас пытается договориться тайно Зеленский, и будет такое, Гуляй поле исходя по, оказывается... из вашего варианта, я позволю себе одну фразу, что исходя из того, что вы говорите, это будет просто, э, знаете, такой шум, а на самом деле просто эта власть перейдет в руки либо других людей, либо она другого вообще плана. Она не сохранится перейдет. в этой стране. Нет, эта она ни в чью власть не перейдет в руки. Валеко. Страны не будет, ее разорвет. Ну как, если выбор, она подтвердит реакция. свою легитимность. Вы Какая власть? Ну нет. ты меня слушаешь а или вы нет? вы меня слышите ты или меня нет? Ты вообще понимаешь, что легитим? ты этот процесс даже провести не сможешь? Ну, увидим. Да ты каждый раз и не живешені. Ого, які істерики до бійки дійшло, але знаєте, що цікаво? Цікаво, що пропагандистам по темі виборів в Україні дали зовсім неозгоджені методички. Бо Соловйов розповідає, що не голосування лише цитую семінтірують власть Зеленського». А інший пропагандист в тому ж ефірі каже, що для цього навпаки потрібні вибори. выборы Зеленскому нужны для одной, для выполнения одной простой задачи – новой эскалации. Новая эскалация, ему необходимо просто формализовать свой статус для того, чтобы ему перестали тыкать, ну, то, хоть из Соединенных Штатов, хоть из Москвы, хоть еще откуда-то, говорит, там, товарищ, а ты просроченный, у тебя нет никакой формальной, формальных оснований быть президентом, то есть по вашей конституции не положено. Поэтому вернитесь к этой, к этой истории и будьте заново пойдите на президентские выборы. А от ще цікаво, чи є у Путіна план Б на випадок, якщо уявімо, вибори проведуть, і Зеленський знову переможе. І що буде робити цей кремлівський карлик? Ну звісно, заявляти, що ці вибори сфабрикували. Насправді вони навіть вже зараз про це кажуть. Є варіанти спортувати цю дію. Ну, це нова профанація, яка може бути, коли вони в електронному варіанті запустять механізм, як проголосувати за Зеленського і просто підтасувати ці вибори. Путін просто тягне час, висуваючи різні умови. Щодо президентських чи виборів до Верховної Ради, то поки ніякої підготовки не ведеться. Всі парламентські партії та групи погодились, що вони мають відбутися за шість місяців після зняття воєнного стану, сказав голова фракції Слуга народу Давид Арахамія. А у ЦВК зазначають, що під час війни виборчі процедури потребують коректування. Зараз готують закон про повоєнні вибори. Наразі опрацьовуються пропозиції, які будуть подані до Верховної Ради. Дані опитування центру Разумкова, проведеного впродовж 28 лютого по 6 березня 25-го, свідчать, що більшість українців виступають проти виборів під час війни. Голосування повинно пройти або одразу після скасування воєнного стану, або через півроку рік. Лише 22% опитаних. Позитивно ставляться до ідеї проведення президентських чи парламентських виборів в Україні до завершення війни. Більшість респондентів, 66% – ставляться до цього негативно. Стосовно виборів до Верховної Ради, то 40% опитаних вважають, що ці вибори слід проводити одразу після завершення війни або скасування воєнного стану. 35% – через 6 місяців після припинення воєнного стану. І 14% вважають, що такі вибори краще проводити за рік, і лише 1% через два роки, і 2% вважають, що взагалі ще пізніше. Ви, друзі, також напишіть свою думку, коли краще в Україні проводити вибори. Ну і варто розуміти, що точно не путіну вирішувати, коли, як і взагалі за кого нам із вами голосувати. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.